Всем привет! Крутилка.ру на связи и самокат СПБ.РФ приветствует вас. Сегодня у нас на обзоре трюковой самокат от бренда Micar, который называется Wiz. Они есть в разных расцветках, но на примере синего я вам расскажу, что мы имеем. Компрессию HIG, диски металлические на колесах, а сами колеса у нас полиуретановые. Колеса 110. Данная моделька подходит идеально для начинающих и для тех, кто меняет резьбовое соединение на более надежную компрессию. В данном случае HIG. Здесь у нас хомут на 3 болта, мощный хомут, хороший тормоз, металлический. Про диски я уже сказал, металлические тоже будут служить долго и верно. Во всем остальном все по классике, парковая дека. Достаточно широкая площадка, как по длине, так и по ширине, стальная вилка, ну и сам самокат, конечно же, достаточно легкий, потому что сделан в основном из алюминия и при этом достаточно крепкий. Здесь специально сделаны вот такие вот дуги, чтобы руль очень хорошо и долго служил. Крутится он хорошо, за свою стоимость это отличная моделька. Соединение от деки до руля такое вот интересное, тоже многим нравится. И, в принципе, моделька-то неплохая, за свои деньги это отличный вариант, кто хочет попробовать себя покататься и кто хочет сразу же взять с нормальной компрессией, с нормальными дисками, колесами и, в принципе, чтобы был достаточно хороший самокат, который бы прослужил вам достаточно долго. Если моделька заинтересовала, на нашем сайте самокат.spb.rf либо крутилка.ру можно посмотреть расцветки, выбрать. Если остались вопросы, задавайте. На этом все. Пока.